Меня зовут Хава Хазбиева. Я автор фильма, который вам предстоит посмотреть. Я претендую на чуть больше получаса вашего времени, потому что считаю его тему важной. Жизненно важной для всех, кто живет в Российской Федерации и кто с ней граничит. Я ингушка, и этот фильм о том, что пережил и переживает мой народ на протяжении длительного времени. В 1944-м в ходе сталинских этнических депортаций ингуши были изгнаны со своей земли. После смерти тирана им удалось вернуться в родные места, но дома, земли, могилы предков многих ингушских семей остались на территории соседней Осетии, которая по произвольному желанию была подарена часть родины ингушей. Прошли десятилетия, и Советского Союза не стало. Его место заняла Российская Федерация, которая объявила о своем намерении жить по-новому, об отказе от сталинского исторического наследия. Ингуши поверили в эти декларации и долго и терпеливо добивались мирного и законного возвращения своих территорий. В ответ они подверглись жесткому и кровавому насилию. Сделано это было для того, чтобы не допустить мирного возвращения незаконно оторванных земель. С тех пор минуло 30 лет. Те, кто тогда были детьми, стали взрослыми людьми, и боль их близких стала их болью. Мы посчитали важным дать им возможность рассказать о ней, возможность, которой они были лишены все это время. И это было не менее мучительно, чем сама память о жертвах. Я учился в 1 классе, и в нашей школе была девочка, и мы об этом узнали. Не от нее, я уже не помню от кого, что ее отца перед всей семьей расстреляли очень жестоко, издевательски, и все это записывали на камеру. Естественно, никогда мы с ней это не обсуждали, и она про это не говорила, и мы те события, те ужасы этой войны тоже не обсуждали. Ни в школе, ни в классе. Единственное, дома мы проговаривали эти вещи. Каждый переживал сам, каждый переживал по-своему. Вообще, вспоминая это время, в голове сразу такие перекрестки в памяти у тебя. То есть тут же ужасы, и тут же какие-то радостные события. И как раз в эти дни у меня был день рождения, 4 ноября. И когда все это началось, даже и не хотелось думать, что что-то плохое происходит. Ты думал, что сейчас это быстро закончится, и дальше будет там твой праздник. Но этого не случилось. Половина моего класса это были люди, которые пережили это. Это дети, которые видели все эти ужасы войны. Почти все потеряли близких. Брата, сестру, отца, бабушку, там, у кого как. Те, кто не потерял, по крайней мере, потерял все, что у них было, это их дом. И им приходилось жить заново. Саму ситуацию помню, поскольку именно в школе мы собирались, приходили дети, которые вживую с этим столкнулись. Да, это были страшные истории того, как они избегали, как они убегали оттуда по
каким-то невероятным дорогам, путям горным, по мостам висячим, как падали люди в обрывы. Это были реально страшные истории. Истории моих родственников, да, как их укрывали соседи. Соседи стену укрывали их, а как другие, наоборот, ждали момента и вынесли абсолютно всю мебель, все, искали их. Конечно, мы до конца в тот момент не понимали, что это. Мы понимаем, что это что-то очень страшное. И по прошествии времен, да, мы понимаем, что это была одна из страшнейших трагедий народа. Большинство родственников были беженцами. Моя тетя, которая была в плену в Осетии, были уже последние месяцы беременности. И она там же, где их держали, родила 2 мальчиков. На 2-й или на 3-й день эти мальчики умерли. Им не давали еды, им не давали питья. Но некоторые были ранены. Когда увозили женщин, чтобы их насиловать, чтобы издеваться над ними, ребята, ингуши, заступались за них и погибали. Они рассказывали, как в селении Куртат из фамилии Гадабошева был ранен один парень. Они его привязали к столбу, осетинцы. Сверху положили на него колеса от автомобиля КАМАЗ, облили его бензином и подожгли. И они рассказывали, что его крик был слышен в другом поселении. Мне 24 года, но эти события произошли 30 лет назад. Но даже сейчас, когда в нашей семье речь заходит про эти события, я вижу, как с комом в горле про все это рассказывают. В 92 году мне было 4 года. По рассказам мамы, по воспоминаниям, мы пережили эту войну, вынуждены были уехать. Там же потеряли родного дядю нашего. События 92 года, мне 12 лет было. Мы жили, в Слепцовске жили, в станице Женькидзевской. Естественно, мать говорила, да, что там идут военные действия, боевые действия идут, да, что на границе. Я, конечно, маленький был, но все равно понимал, это было тоже как-то страшно было. Хоть это и в моем понимании было это как-то далеко это где-то пригородное, это вообще далеко, да. Это сейчас я понимаю, что это рядом совсем, да, совсем рукой подать. Да, но в то время как-то так, было, конечно, страшно. Первая картина, которую я вспоминаю, да, когда речь идет о 92 году, это фотография дяди, который когда-то спас мне жизнь. То есть была история, когда я чуть не утонула в реке, и он меня спас. И после 92-го, да, то есть мне было тогда 6 лет, через много лет я увидела альбом, документальный альбом был, журнал выпустили по этим событиям, и там среди всех фотографий была именно его фотография, изуродованное тело. Я помню состояние отца, который вернулся из плена. Я помню его слезы, которые я увидела впервые в жизни. И я для себя всю жизнь вынесла такой момент, что об этом нельзя говорить, об этом нельзя спрашивать. Он заплакал именно в тот момент, когда обнял меня. Для меня эти слезы на самом деле были о многом. Я помню, как рассказывали, как все это происходило. Это было в Карца. Как все это происходило, как их выселяли, какая была жестокость. В моей памяти эти события, люди как тени. У нас погиб отец, и мы остались одни, и нас воспитывала наша мать и мой дедушка. Они свидетели этих страшных 4 дней, когда массовые обстрелы шли, убийства.
на их глазах разрушались дома, гибли люди. Мы хотели, чтобы нас понимали, но никогда не хотели, чтобы нас жалели. А чтобы нас понимали, мы должны были рассказать то, как все как есть, настоящую правду. И чтобы нам позволили об этом говорить. Это касается не только 92-го года, это касается и депортации 44-го года. Когда ты начнешь об этом говорить, разговаривать, откроешь рот, а тебя будут затыкать подушкой. Ты вроде как бы и говоришь, но говоришь в никуда, и тебя не слышно. И это самое страшное. Никаких научных работ, публикаций, журналистских исследований, расследований, анализа. Нам не дают об этом говорить, не дают пережить. И от этого зависит и дальнейшее наше будущее. Ты можешь накинуть какой-то черной тканью в своей памяти все это, чтобы об этом не вспоминать. Но забыть об этом невозможно. Ты знаешь, что под этой тканью это есть. В 92 году все, что произошло, для ингушей, конечно, стало шоком. Вот. Этот шок, я думаю, что, скорее всего, они живут с этим и пытаются до сих пор многое осознать, многое переосмыслить. Это такая рана, наверное, правильно сказать, которая затянулась вроде бы, но нарывает постоянно. Сколько с этим придется жить, неизвестно. В последнее время я себя поймал на мысли, что я довольно-таки часто говорю, что я все больше и больше люблю место, где я живу. Что я все больше и больше люблю и понимаю тех стариков, взрослых людей, которые говорят об этой любви. Любви к родине, к месту, к людям, где ты живешь. И я не представляю себе, как, будучи взрослым человеком, насильственно выселенным из места, где ты вырос, из дома, в котором ты жил, с которым у тебя связано огромное количество разнообразных воспоминаний. Как можно спокойно, не испытывая душевного смятения, боли в сердце, осознавать, что ты не можешь туда вернуться. Наш дом был полностью разрушен. То есть не только наш дом, полностью все село. То есть не было ни одного целого дома в нашем селе. И все были вынуждены уехать. Вот говорят, дом, место, земля, корни, да, то есть что-то твое родовое. У меня до сих пор ощущение, что меня лишили этого всего. То есть я вернулась сюда, я вернулась, потому что мне важно вот это ощущение своего места, да, своего очага. Но я его не ощущаю. То есть я не чувствую себя в безопасности. То есть, я боюсь. На самом деле я боюсь, да. Семья живет, родители в дачном живут. Страшно, да. На протяжении многих лет, приезжая с пригородного района в Ингушетию, каждый день я испытываю сложности в том, что и унизительные, в том числе, проверки на посту. Это бесконечные опаздывания на работу, на учебу. Это все каждый день мы преодолеваем. Это и испорченное настроение, и разговоры с руководством. То есть где-то тебя, может быть, и понимают, но это каждый день ты на себе ощущаешь, что ты преступник, живя в российском государстве. Постоянно ты
тебя проверяют, постоянно ты чувствуешь страх, что тебя, что может быть все произойти, потому что свежо в памяти, когда похищали ребят с твоего села, с твоей улицы. В моей памяти эти истории, их очень много. Это происходило каждый день, вне зависимости от того, что молодые это ребята, в том числе среди этих убийств и похищений, пост этого конфликта были и старики. И судьба этих стариков, этих людей до сих пор неизвестна. Ни одно уголовное дело не возбуждено, преступники не наказаны. Ты знаешь, что есть могилы, их называют братскими могилами, когда есть массовые захоронения. Ты знаешь, что даже где эти места находятся, но тебе не позволят к ним подойти, тебе не позволят их открыть, тебе не позволят их похоронить как полагается и как положено, как ты обязан это сделать. Чувствую напряжение, внутреннее напряжение, когда приезжаю в Чермен, Базоркино. Раньше чувствовала больше, теперь меньше. Возможно, потому что я езжу чаще, и общение со осетинами и ингушами, оно для меня что-то уже привычное. Эта дискриминация в отношении одного народа, она до сих пор существует. Даже сам тот факт, что есть до сих пор разделение по национальному признаку на осетинские школы, ингушские школы и дошкольные учреждения. Вот это совершенно, я не знаю, дикость, раздельное обучение детей. Это просто-напросто, во-первых, источник напряжения и, на мой взгляд, очередного витка насилия в будущем. Если вы с детства не учите детей разных национальностей, неважно, осетины, ингуши, русские, да, коммуницировать, общаться друг с другом, взаимодействовать друг с другом. Я просто не могу понять, чего они боятся? Что они подружатся друг с другом? А? Ингуши пригородного района, они как-то отрезаны и от этой части, и от этой части. Им говорят, что о них должны заботиться территориально Республика Ингушетия, а в Республике Ингушетия говорят, что вся ответственность лежит на Северной Осетии. Я понимаю то, что тогда происходило. Это было... Те события, это были, конечно же, геноцидом, направленным, безжалостным. С другой стороны, ты думаешь, что ведь были люди, которые пытались и помочь. И я считаю, что на эту ситуацию нельзя смотреть только с одной стороны. То есть нужно смотреть с разных сторон. У меня есть младший брат, он просмотрел где-то, не знаю, видео или кто-то, может, ему рассказал про ситуацию тех пор, и он мне говорил, что вот осетины вот такие вот плохие, они то-то, то-то сделали, они наши враги, они все, начал говорить то, что вот все они такие нехорошие, все. Я говорю, ты понимаешь, что это нелогично, во-первых. Должен понимать, что не может быть вот все осетины не могут быть твоим врагом, что они все такие плохие, нехорошие. Вот ты увидишь ребенка, да, осетина 3-летнего, и ты будешь думать, что вот он с своего рождения плохой, ты можешь его пнуть. А так это и работает. Тебе не будет важно, ребенок это, женщина это, старик это, потому что сама мысль есть, вот все они плохие, и я уже по праву рождения, вот по праву вот этой вот ситуации имею право сделать ему зло. Или кто-то будет думать точно так же, что вот по праву рождения или по праву какой-то ситуации он имеет право сделать мне зло. Только потому, что, не знаю, какой-то мой предок когда-то его обидел. Я очень надеюсь, что среди ингушей больше таких сознательных людей, и мы прислушиваемся к нашим старикам, и они очень много нам говорят умных вещей и объясняют, что ситуация не такая, как тебе видится. Мне очень тяжело с осетинами говорить. Тем более на тему истории или 92-го года мне очень... то есть я не могу с ними разговаривать.
у меня нет к ним ненависти, сказать, что я там ненавижу кого-то или готова там с кем-то поссориться, поругаться. Но не могу. То есть вот у меня какой-то барьер внутренний, да, что меня опять будут оскорблять, унижать, и мне придется опять с этим сталкиваться. Но в то же время я помню о том, что были осетины, которые помогали ингушам, которые спасли не одну семью. На самом деле очень много этих историй, которые из уст в уста передаются. Прям целыми семьями их спасали, им помогали укрыться, им помогали выехать. Именно осетины ингушам помогали. Были люди, которые писали на воротах ингуши, да, своим соседям рядом, прям живущим, десятилетиями рядом жили и писали ингуши, как призыв к тому, что этот дом нужно бомбить, что тут живут враги. А были те, которые в своих домах укрывали, ценой своей жизни укрывали ингушей. Их имена неизвестны. Даже если они известны, они предпочитают об этом не говорить, потому что они станут врагами народа из-за этих поступков. Потому что нарисован образ определенный, и картину этого образа рушить нельзя, тогда придется менять всю цепочку. Жестокость и насаждение жестокости, оно дает возможность контролировать человека. А человеколюбие, доброта, чуткость, оно присуще только свободному человеку. А свободный человек, он не контролируем государством. Точка зрения осетин, как они реагируют на ингушский конфликт, вообще на ингушей и на соседнюю республику. У меня сложилось впечатление, что они одни на Кавказе. Вот такая отдельная территория. Часто спрашивают, откуда ты. Я говорю, я с Кавказа, с соседней республики. Они мне говорят, Кабардино-Балкария. Я говорю, да нет, это Ингушетия. Как будто бы Ингушетия с лица земли стерта для них. Ее как будто бы нет. Кто-то мне пытался сказать, у нас конфликт с ними. Я спросила, у вас лично с ними конфликт? Или это где-то закреплено, где-то прописано? Как твои ровесники, но уже там осетины, так скажем, да, или жители Осетии относятся к этим событиям, к этой войне, к всей этой трагедии, и какие они, и какой у них взгляд. На самом деле, я так считаю, может быть, я заблуждаюсь, может, я не прав. У них совершенно другая история взаимоотношения вообще с государством. Потому что отношение к этой проблеме все равно формирует государство. Их в исторической памяти, которая, безусловно, потом передается из поколения в поколение, да, то есть образ государства, образ прошлого. Вот у них не было этих трагических событий, таких глобальных, как были в ингушей, чеченцев, это депортация или там геноцид адыгов. И отношение к этой проблеме совершенно иное. Они не понимают и не видят, и не чувствуют эту проблему. Они знают, что там была война, что умерли люди, что ингуши плохие, что вот они ночью на них напали. Ну, то, что им в школе обычно рассказывают, в учебниках. А жить рядом в состоянии войны, в состоянии тревоги, это ад на земле. Я думаю, что осетинская молодежь не знает об этом так много, как знает наша молодежь, потому что все-таки тот, кто пострадал больше, он больше об этом знает, а тот, кто наносил вред, он не будет об этом говорить. Мы эту тему никогда не поднимали вот с той же самой осетинской молодежью, то есть если мы учимся вместе, то есть мы пытались не поднимать эту тему, потому что мы понимаем, что как только заводится эта тема, мы переходим на личности, как обычно, да, и у нас как бы темперамент такой, и они тоже отстаивают свою точку зрения. Мы никогда не шли на конфронтацию, мы никогда этого не хотели и не желали. И причем это связано не только с пригородным районом, а вообще в принципе всей нашей истории, государственности ингушей, да, или осознавания себя как бы национальностью. Это связано со всеми взаимоотношениями с российским государством, которые у нас были. И события 92 года в том числе это показывают. Мы уже тогда пытались все это решить мирным путем. И писали письма, обращались к государству, предлагали разные варианты решения этого конфликта и будущего конфликта. Мы уже предвидели, что это приведет к каким-то таким печальным последствиям. И сегодня мы в том числе проживаем все решить мирным путем, обсудить, проанализировать,
и прийти к какому-то единому знаменателю, причем, чтобы это было, безусловно, устраивало все стороны. Это необходимо для мира, потому не может быть все идеально. Но мы требуем справедливости к тем событиям и требуем, чтобы признали и наказали виновных в этих событиях. Когда я бываю во Владикавказе, нет, честно говоря, какого-то такого состояния умиротворения, что ли, общества, подавленность. Вот я могу сказать, что Остин есть такое состояние подавленности, возможно, какой-то тайный страх. Страх, что произойдет то, к чему они, в принципе, были готовы, но на это не рассчитывали. Думали, что еще как-то можно будет протянуть, вот, живя таким образом. Конечно, понимают, что все когда-нибудь встанет на свои места. Молодое поколение осетин, так как уже прошло 30 лет, не тянутся. Это буквально там какие-то проценты, но есть такие движения. Но я думаю, что это будет происходить. Пройдут года, пройдут десятки лет, и все равно не то чтобы будут так сплачиваться народы, но следующее поколение найдут общий язык. Осетины приезжают в Горный Джирах. Им рассказывают историю про башни, они хотят знать эту историю. Они восходят на Столовую гору. Им хочется проникнуть в эту историю, историю соседа. И я думаю, что таких сейчас единицы, но с каждым годом будет больше. По крайней мере, есть. Есть озлобленность. Есть такие люди, которые озлоблены. Но я думаю, что это не их эмоции. Это эмоции, которые были сформированы учебниками по истории Северной Осетии, многими фактами, которые были переначены. После депортации 1944 года, когда любое упоминание об ингушах было уничтожено вообще везде, восстановить какую-то историю, связанную с прошлым и далеким прошлым, практически там невозможно. Очень мало документов осталось, и они находятся не в стране. Когда любой исследователь захочет изучить вопрос, он наткнется на довольно-таки однобокую информацию, где все немножко перевирают, где все немножко трактуют. Это связано и с депортацией 1944 года, и это будет связано с конфликтом 1992 года, событиями 1992 года, потому что написано ровно только то, что можно написать. Как бы государственное устройство такое, что нельзя про это делать, писать, и нужно формировать историю только в том контексте, в котором нужно там, империи, если говорить о прошлом, или там, если мы говорим про советское прошлое, то там как нужно партии, чтобы все было четко выверено, и чтобы все соответствовало текущей идеологии. Поэтому эта проблема нас ждет, она существует и ждет нас уже в будущем. На эту ситуацию сейчас я, наверное, смотрю немного не так, как я смотрела на нее раньше, до событий современных. Я как гражданка России и как человек, который относит себя к этому народу, я думаю, что я должна сейчас сделать, потому что я же знаю, каково это находиться в роли жертвы. Я понимаю, что это такое. И когда сейчас я даже на конференции и с многими людьми, которые живут в других странах, они мне говорят, we stand with Ukraine, они говорят stop Russian aggressive from Ukraine, и я уважаю этих людей, я знаю этих людей, я понимаю, почему они так говорят, и я не понимаю, но я не знаю, что мне делать. Это катастрофа. Конечно, она касается всех. Античеловеческие вещи, они, к сожалению, на сегодняшний день в мире, в котором царит хаос, оно касается всех. Но если кто-то хочет спрятаться от этого и думает, что он где-то в бункере, там где-то переживет, нет. Сейчас ситуация, которая есть в мире, она касается всех, абсолютно всех. Когда начались военные действия на территории Украины 24 февраля,
И в ходе этих событий, когда я видел, что там погибают мирные жители, дети, старики, женщины, у меня уже было воспоминание о событиях 92 года. Будучи сотрудником Росгвардии, для себя принял решение, что я не поеду. Я написал рапорт и ушел на пенсию. Потому что я считаю этот поступок неправильным. Поехать туда и участвовать в этих военных действиях. Если бы меня спросили, почему в 2018 году ингуши проявили такую активную позицию, я бы сказала, что это потому, что у нас есть национальное самосознание. У нас, у ингушей, я считаю, что это именно то зерно, благодаря которому я верю в то, что наша республика действительно станет развитой и действительно будет жить в благосостоянии. Потому что мы умеем кооперироваться, мы умеем думать о нуждах нашего рода, нашей семьи, нашего рода, и мы умеем думать и защищать то, что нам дорого. Возвращаться к этому, несмотря ни на что. И наши активисты — это пример для нас всех, это для того, что мы не должны останавливаться ни в коем случае, потому что, чтобы их подвиг, чтобы их подвиг не остался просто так, чтобы он не исчез, не канул в лету, чтобы это не было попусту. Менталитет ингушей, безусловно, отличается кардинально, я бы сказала, и они стоят особняком. Это тот народ, который не пытается подстроиться, найти свое место в этом социуме. Им бывает очень трудно, поэтому живут они закрыто. Это как государство в государстве. Я каждый раз ловлю себя на мысли, что я живу как будто бы в отдельном государстве, в ингушском мире. Чтобы не потеряться в этом огромном мире, человеку нужны ориентиры, границы, определения себя, своих систем и ценностей. Это все это мать, это твоя мать, это земля, это язык, это та народность, которая в конце концов тебе дана. Из уровня языка возникает. Язык — это та глыба, на которой формируется бытие человека. Несмотря на то, что мы многонациональная страна, во всех республиках теряется язык, теряется культура. И это происходит на все-таки, как ни крути, на государственном уровне. Я не могу говорить на ингушском языке в 23 года, потому что с самого садика мне говорили, типа, на ингушском говорить нельзя. И даже в школе мне говорили, на ингушском не говорите. Вот на уроке на ингушском не говорите. И вот у меня языковой барьер. Я научилась говорить на английском, но на ингушском не научилась говорить в итоге. Это политика русификации. Мы живем в многонациональной стране, у меня на территории моей республики политика русификации. Страшно то, что эта трагедия замалчивается, страшно то, что эти события замалчиваются в том виде, в котором они происходили. Это ужасно. Я считаю, что если два народа хотят выйти на какое-то мирное русло, мы должны проговаривать то, что было в чистом виде, в том виде, в котором это было, и пытаться разобраться, почему это произошло. По всей стране идут эти незаконные аресты честных людей, которые говорят правду, которые не молчат, которые говорят «не убивайте». Мы, ингуши, проходим через это каждый день на протяжении 30 лет. Но сейчас, когда все это распространяется на всю страну, люди стали обращать на это внимание больше. Это преступление, которое нельзя простить, забыть и оставить просто в прошлом. Если мы живем на одной земле, рядом, мы должны вести диалог, должны рассказывать и слушать друг друга. Сейчас знаем, что есть средства, чтобы узнать правду. Об этом нужно всегда помнить. Обязательно нужно помнить. Дети тоже должны, на мой взгляд, знать. Дети тоже должны знать и всегда помнить о том, что было. Да.
том, что было здесь. Я детям передаю лишь только то, что я знаю, и лишь только то, что я пропустил через свой личный опыт. Рассказываю, почему это все случилось, на мой взгляд. Почему вообще люди склонны культивировать в себе ненависть. Почему есть группа людей, которые используют эту ненависть в своих личных интересах, корыстных целях. Несмотря на то, что люди каждый день испытывают сложности и смертельную усталость и страх, вызывает большую гордость, что они с такой большой любовью сохраняют свой очаг, хотят жить на этой территории, держатся друг за друга, преодолевают эти сложности, хотя им недоступны элементарные вещи, но тем не менее даже это не выбивает почву из-под их ног. И вот это вызывает большую гордость меня сегодня. С этого нашего сегодня возможно создать новый мир. Я верю в это, потому что иначе зачем мы здесь? У нас есть время, и у нас есть знания, у нас есть много возможностей. В первую очередь это критическое мышление и образование. Не верить всей пропаганде, которая несется из каждого утюга, скажем так, да, а включать мозг и думать, именно критически думать, анализировать, а что происходило, а что происходит, а что будет происходить. В любом случае мир, то есть солнце, оно одно для всех светит. Мир, он огромный, то есть мы не привязаны к этой территории, но мы люди, где бы мы ни находились. Неважно, кто ты по национальности, осетин, ингуш, араб, я не знаю, израильтянин, американец, кто бы ты ни был, ты человек в первую очередь. Я не могу исправить ситуацию на всей планете. Но если я живу в этой стране, я живу в этой республике, я должна постараться исправить ситуацию конкретно там, где я есть. И вот эта ситуация 92-го года, она ведь ее показывает как что-то небольшое, незначительное событие. Многие регионы об этом не знают, многие народы об этом не знают России. Хотя это должно быть трагедией для всего народа. Это должно быть трагедией для всех россиян. Бесчисленные вопросы как, зачем. Зачем и как дальше жить? Только когда ты берешь ответственность за свою жизнь, за свои поступки, за то, что ты сказал, только тогда появляется здоровое общество. Человек должен спросить у себя, а что ты можешь? Своевременно действовать. Вот ты видишь, что, не знаю, где-то даже на административном уровне происходит какое-то неправильное, не знаю, коррупция или какое-то ущемление, или какого-то человека без суда и следствия сажают в тюрьму. Своевременно действуй. События 90-х, все, что происходило в 90-е, конечно, это ответственность коллективная. Ответственность того общества, которое начало формироваться тогда. Все эти конфликты, которые происходили в 90-е, если мы возьмем и ингушско-осетинский конфликт, и все остальные конфликты, за них придется ответить рано или поздно потомкам. Что будет последующие 30 лет, очень сложно спрогнозировать. Помимо территориальной реабилитации, виновники этих преступлений должны быть выявлены, наказаны и осуждены, даже если они не живы. Чтобы эта проблема стала мирового масштаба и вынести ее на международный, назовем это, уровень, на международное обсуждение или трибунал, разные формы есть. Вообще в целом общество должно работать, гражданское общество должно работать, информационное поле должно быть более активное. Выросло поколение, которое порой даже знает, не будучи прямыми живыми очевидцами этих событий, но знает об этих событиях достаточно много и достаточно подробно. Наша молодежь, которая, не видя все это
прекрасно все это понимает, да, все это знает, что я думаю, что все-таки именно наша молодежь этот вопрос решит. Спасибо всем, кто досмотрел до конца. Я понимаю, насколько непросто воспринимать чужую боль, чужие проблемы, когда хватает своих. Но главное, что мы хотели сказать этим фильмом, это не чужие проблемы, и это далеко не только про ингушский народ. Это касается нас всех, живущих на территории бывшей империи, как бы она ни называлась, Советский Союз или Российская империя. История устроена беспощадно. Рано или поздно она мстит за ошибки, которые не были вовремя исправлены. И она не прощает метрополии, которая не умеет принять на себя ответственность. И в год, когда исполнилось 30 лет кровавым событиям в Ингушетии, мы видим, что это правило находит жестокое подтверждение в совсем других местах. И таких мест будет много, потому что нечасто в своей истории человечество наблюдало трансформацию империи размером с российскую. Я верю, что мы все сумеем пройти этот путь достойно. Главное условие для этого — не молчать. Ингуши не молчат. Я хотела, чтобы их голос стал немного слышнее.